Радуш, тебе уже так много лет. Я тебя люблю, и мне хорошо с тобой. С тобой мне никогда не скучно. Я очень хочу, чтобы ты был счастлив вместе со мной. И пусть сейчас ты не слышишь мой голос, я всегда буду рядом с тобой. Дорогой дедушка, мы снова вместе, и ты снова слышишь меня. За твоим ушком живет маленькое чудо. Ты снова поешь для меня, как и раньше. А твои сказки – самое большое волшебство. Я желаю тебе всего самого лучшего. Оставайся таким всегда. –